Сегодня делаем идеальную чашку. Для этого нам понадобится вот такая палочка. Эту палочку я взяла из-под инструментов. Вот, например, вот такой. И просто вынула эти металлические части. Беру кусочек белой глины и хорошенько разминаю его. Вот этот кусочек я сейчас проведу через пастомашину. Толщина не должна быть слишком тонкая. Вот из этого пласта я вырежу кружочек. Теперь я прижимаю посерединке и одновременно со всех сторон прижимаю края. Важно, чтобы глина очень хорошо приклеилась к палочке. Иначе вы не сможете сформировать чашку. Мне понадобится влажная салфетка. Я разровняю чашку и уберу пылинки и отпечатки. Теперь делаю дно. Можно взять лезвие или можно взять кусочек стекла, чтобы видеть, как получается дно. Вот так. Чтобы стекло не прилипло, оно должно быть немножко влажным. Пальчиками делаем форму. Вот таким образом. И еще раз. Делаем ровное дно. Ровно отрезаем. И прокручиваем. Вот так. Отрезали. И убираем эту лишнюю глину. Вот таким образом убрали. Вот так. Теперь мы берем и прижимаем эти края еще раз. Прокручиваем, прокручиваем. Еще раз протираем. И еще раз очень ровненько отрезаем. Вот так. И убираем лишнее. Теперь я беру кусочек фольги и вот так кладу его, чтобы чашка не соприкасалась с противнем, где мы будем запекать ее. Более тонкий пласт. Я отрезаю полосочку, немножко не доходя до верхушки. Вот так. И теперь смотрю, сколько мне надо отрезать. Я беру иглу, прикрепляю ручку. Смотрю ровненько, чтобы она легла и сверху, и снизу. Вот таким образом прижимаю ее. И здесь, изнутри. Запекать 10 минут. Я выключаю печь. Друзья, чашка готова. И сейчас я буду вынимать ее из печи. Еще горячую. Она очень горячая. И я ее беру руками, чтобы сразу же снять с деревянной заготовки. Если я это не сделаю сейчас, то когда она застынет, это будет сделать очень сложно. Итак, палочка очень горячая, я ее держу. И смотрите, я снимаю ее не лезвием, а обратной стороной и слегка поддеваю. И чашечка снимается. И я ее снимаю и кладу до полного остывания. Сейчас я с ней ничего не делаю. Вот она, видите, даже такая немножко как резиновая. Когда чашечка у меня остынет, я буду ее шлифовать. Автобумага. Зернистость это вот эта цифра 180. Про наждачку, про шлифовку я расскажу в другом видео. Я отрываю кусочек. Эти вот края немножко срезаю. В принципе, это не обязательно делать. Но я покажу, что это можно сделать. Чтобы чашечка была более изящной, что ли, тоненькой. Чем она удобна, я могу ее скрутить, как хочу. И вот так вот поместить вовнутрь. И вот так прокручивать, чтобы сгладить края. Ой, упала. Обычно чашечки у меня идут с каким-то наполнением, поэтому я внутри с ней ничего не делаю.
Мне интересуют только края чашки, чтобы они были тоненькие, красивые, чистые. Убираю все неровности. Чашечка получилась чистенькая, с тоненькими краями. Как сделать в ней кофе или чай? У меня есть очень много видео. Я вам скину ссылочки под видео, посмотрите. Вот, если у вас есть вопросы, задавайте. И, друзья, спасибо за просмотр. Буду благодарна за лайк. Если вы еще не подписаны, подписывайтесь. Это меня, кстати, очень сильно мотивирует. До новых встреч. Пока!